эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. День отца празднуют сегодня в Якутии. 3 многодетных удостоили почетным знаком. Кулинарное путешествие по странам и республикам. Представители национальных общин презентовали различные блюда народов. Сборная Мирнинского района одержала победу в чемпионате Якутии по хоккею. День отца отмечают сегодня в Якутии. Праздник был учрежден в 1999 году первым президентом республики Михаилом Николаевым во имя укрепления института семьи и повышения роли отца. Якутян с Днем отца поздравил глава региона Айсен Николаев. Он отметил, что быть отцом – это большое счастье и большая ответственность. Участие отца значимо в формировании личности. Сегодня перед руководством республики стоит задача более широкого привлечения отцов к реализации социально значимых проектов, качественного повышения общественной активности мужчин, дальнейшего укрепления института семьи, говорится в сообщении. 3 многодетных отцов удостоили знаком «Почетный отец». Указом главы региона Айсена Николаева высокую награду вручили Павлу Юдинцеву, Егору Сыромятникову и Николаю Жиркову за особые заслуги в воспитании детей, большой вклад в общественную жизнь республики и личный пример в ведении здорового образа жизни. Павел Юдинцев из села Йенгра Нернгринского района является отцом 14 детей. Егор Сыромятников из села Дулгалах Верхоянского района – отец 9. Николай Жирков из села Кюэрелех Горного Улуса – отец 6 детей. К другим темам. Аграрии Якутии начнут посев семян в первой декаде мая. В настоящее время хозяйства занимаются поставкой семян и минеральных удобрений. Ожидается, что посевная площадь составит до 49 тысяч гектаров, из которых 10,5 тысяч гектаров – зерновые культуры, 30,5 тысяч – корма. По плану объем валового сбора зерна составляет 12 тысяч тонн картофеля, 71 тысяча тонн, овощей – 30 тысяч тонн. На весенние полевые работы в текущем году выделят более 197 миллионов рублей. На сегодня аграрии уже получили 88,5 миллионов. Остальные средства доведут до них во второй декаде апреля. 28 новых случаев коронавирусной инфекции выявили в республике за минувшие сутки. В том числе в Якутске 16 заболевших. В Мирнинском районе выявили 3 инфицированных. 2 случая заболевания обнаружили в Нернгринском районе. А в Вилюйском, Ленском, Нербинском, Сунтарском, Татинском, Усть-Алданском и Чурапчинском районах по 1 случаю. За сутки лабораториями проведено 1829 исследований. На сегодняшний день в республику поступило 100 912 доз вакцин. Первую вакцинацию получили 60 742 человека, вторую – 52 845 человек. В Мирнинском региональном техническом колледже идет подготовка к отборочным соревнованиям WorldSkills Russia. В настоящее время 4 студента совместно с тренерами готовятся ежедневно. Они дополнительно прошли практическое обучение на базе учебного центра госкорпорации Ростех, ведущих учебных заведений Ярославской области и Краснодарского края. Отмечу, что опыт участия Мирнинского колледжа в подобных соревнованиях, материально-техническая база и наличие экспертов дают возможность обучать и заинтересованных школьников. Якутия стала лидером в развитии программы «Шаг в будущее». В республике такой успех учреждений – это не только признание отдельных организаций, а в целом всей системы образования и науки Якутии. Некоммерческое партнерство развития образовательных учреждений с политехнической направленностью стало лучшим партнером из 141 территориального отделения. От директора САХА политехнического лицея Надежду Тимофееву наградили благодарственным письмом Министерства науки и высшего образования России. По итогам независимой оценки работы учителей за многолетнюю работу в программе «Шаг в будущее» отметили почетными знаками учителя физики школы номер 26 Якутска Татьяну Копырину и учителя физики Чурапчинской районной гимназии Марию Хаютанову. Кулинарное путешествие по странам и республикам. Представители 15 национальных общин презентовали сегодня различные блюда своих народов. Мероприятие прошло в Доме культуры имени Кулаковского в рамках межнационального проекта «Народные традиции здорового питания», посвященный Году здоровья в республике. Задача участников была не только рассказать о самых популярных блюдах своего народа, но и представить экспертам их полезность.
Кроме того, представители приняли участие и в научной части. Приглашенные ученые рассказали о народных традициях здорового питания, о полезных веществах продуктов. Самое такое традиционное блюдо у корейцев – это кимчи, соленая пекинская капуста засоленная. Но дело в том, что она считается самой традиционной, и на каждом столе, утром ли, вечером ли, всегда на каждом столе у корейцев это кимчи обязательно. Это уже как бы испокон веку, можно так сказать, и у корейцев, наших соотечественников, и у российских корейцев это уже здесь. Она солится по-разному, но это острое блюдо, и оно считается таким как бы за здоровье. Почему? Если поедим острое, вот если вот, допустим, простыла я съела эту кимчи и пропотела, и, как говорится, все, утром я встала, у меня температура стала нормальной, как говорится, да? В Якутске состоялся отбор юных футболистов на стажировку в Академию московского «Спартака». Более 20 детей 2012 и 2005 годов рождения показали свои навыки работы с мячом и движения без него. Ранее якутская спортивная школа «Спартак Юниор» 5 раз проводила отбор, но только среди своих воспитанников, а в этом году решила поменять формат и охватить как можно больше юных спортсменов. Отличившийся футболист поедет в Москву и в течение недели будет тренироваться в Академии «Спартака» у лучших тренеров страны. А также у него будет возможность позаниматься с талантливыми юными футболистами со всей страны. Отбор 2012 годов мы провели в виде открытой тренировки. Мы провели для них несколько упражнений, направленных именно на развитие быстроты и развитие координации. Ну и в конце они поработали с мячами, выходы 1 в 1. Это вот именно те качества, которыми должны обладать как бы в совершенстве вот как раз-таки вот игроки вот данного возраста 8-9 лет. Это, ну, опять же говорю, быстрота, координация, ну и непосредственно быстрота принятия решений уже в игре 1 в 1. Научиться кататься на лыжах теперь можно на стадионе «Триумф» города Мирного. Культурно-спортивный комплекс открыл новое направление. Коньковый и классический ход поможет освоить инструктор Алевтина Денсюлян. Кандидат в мастера спорта по биатлону знает, как уверенно стоять на лыжах. Подробности в материале Анны Винокуровой. Подобрать лыжи и палки по росту и весу, послушать краткий инструктаж, понять, как надеть лыжи и куда поставить палки. Локоточек у нас чуть согнут и приподнят немножко. Вот это вот у нас будет правильное положение палок. Алевтина Денсюлян лыжными гонками занимается с детства. Пару недель назад девушка начала тренировать желающих на стадионе «Триумф». На занятия к ней приходят люди с разным уровнем подготовки. Кто-то ни разу не стоял на лыжах, кто-то желает усовершенствовать технику. Ко всем девушка находит подход. Все зависит от человека. Кто-то быстро приходит. Вот у меня девочка пришла, она буквально за первое занятие поймала классический ход и довольно-таки уже хорошо катается. Надо просто закреплять сейчас это все. Вот. Но есть кто, конечно, кому тяжело освоить. Это достаточно сложно координационные движения. Вот. Поэтому там уже 2-3 занятия. Хотя бы надо посетить с инструктором, чтобы понять, иметь представление. В циклических видах спорта главная цель – достижение высокой скорости. А без правильной техники сделать это сложно. Вот, например, наш оператор-постановщик Артур Голиков. Купил лыжи 4 года назад, время от времени катался на базе «Заречная». А после занятия с инструктором выяснилось – техника хромает. Впечатления очень положительные, но тяжело. Потому что я думал, что я хоть как-то умею ездить. Оказывается, техники у меня нет вообще никакой. Пытаюсь ездить сам, учиться. И вот сегодня занятия показали, что много времени потерял. Надо было как бы лучше с инструктором, быстрее покажет тебе технику. А в лыжах самое главное – это техника. Поэтому нужно обязательно с инструктором хотя бы несколько занятий. Покататься на лыжах на стадионе «Триумф» можно по выходным с 2 часов дня. Одно занятие с инструктором обойдется в 500 рублей за 1,5 часа. Без тренера 330 для взрослых и 170 рублей для детей. Записаться можно через мобильное приложение культурно-спортивного комплекса «Единая карта клиента». Анна Винокурова, Александр Еремин, телеканал «Алмазный край».
Впервые в современной истории команда Мирнинского района победила в чемпионате республики по хоккею с шайбой. В первом периоде соревнований лидерство одержали спортсмены Нерингри со счетом 3-2. Во втором периоде мирнинцы вырвали преимущество и довели счет до 4-8. Однако нерингринцы в последние минуты забили еще 2 шайбы. Период завершился со счетом 6-8 в пользу мирнинцев. В третьем завершающем периоде сборная Мирнинского района вырвала победу со счетом 12-6. Так, сборная Нерингри стала серебряным призером, а команда Якутска – бронзовым. В финальные дни проведения чемпионата прямую трансляцию игр вел наш телеканал. За матчами наблюдали болельщики со всей республики. Парни с Мирнинского района отстояли достаточно, показали хорошую игру против опытной команды. Я считаю, что они заслуживали этого финала. Молодцы ребята. Игра очень классная, на высоком эмоциональном уровне болели, переживали за нашу команду, держали кулачки, как говорится, поддерживали ребят наших максимально, то есть учитывая маленький опыт игроков, играть с такой командой с разными возрастными ограничениями, то есть наши молодцы. Игра на самом деле очень понравилась. Ребята большие молодцы, несмотря на то, что счет 12-6. У нас на турнире была самая молодая команда. И самое главное в хоккее, как говорится, не победа, а самое главное это достойно выступить. То есть ребята навязали борьбу, ребята боролись, было очень много силовой игры. И, в целом, я думаю, что второе место это хороший результат. То есть ребятам большое спасибо за это. Очень круто. В лондонском зоопарке устроили охоту за пасхальными яйцами. В зверинец пока еще не пускают публику, хотя по плану он может снова открыться 12 апреля, рассказывает Татьяна Гамозова. В лондонском зоопарке тоже отмечают католическую Пасху. Для зверей там организовали пасхальную охоту за яйцами. Когда в нее играют дети, то ищут они обычно конфеты и шоколад. Для животных смотрители приготовили более здоровые лакомства, запрятанные в яйца из папье-маше. Для обезьянок и сурикатов эта охота – нечастое сейчас развлечение. Из-за коронавируса зоопарк закрыт для посетителей. Впрочем, пока планируется, что он снова откроет двери для публики 12 апреля, если позволит эпидемиологическая обстановка. Таковы новости к этому часу. Наши корреспонденты продолжат следить за развитием событий в республике и за ее пределами. С вами была Кристина Якупова. До новых встреч.